Смерть министра иностранных дел Макея спровоцировало, что появилось очень много слухов, оценок, инсинуаций на предмет, что стало причиной и какие могут быть последствия из этого. Давайте попробуем остановиться на том, а кто может сменить на посту министра иностранных дел ушедшего Владимира Макея. И здесь появляется несколько кандидатур. Прежде всего, нам поступала информация о том, что еще до кончины Макея уже проходил проверку и рассматривался на возможное назначение на должность министра иностранных дел один из самых близких друзей Владимира Макея, Сергей Олейник. Сергей Олейник, первый заместитель министра иностранных дел. Когда-то он являлся послом в Лондоне, он также являлся руководителем службы государственного протокола Беларуси. Чтобы понимать, службу государственного протокола — это та служба, которая прежде всего обеспечивает зарубежные, и также внутренние международные контакты Лукашенко. Сергей Федорович Олейник в настоящий момент проводит тайные конфиденциальные переговоры, используя контакты в Швейцарии. Он несколько раз за последнее время бывал в Швейцарии, где встречался с швейцарскими дипломатами, а также иностранными посредниками, нанятыми рядом правительств, ряда государств. Понятно, аффилировано через соответствующие фонды. Еще одним кандидатом можно рассматривать Андрея Савиных. Андрей Савиных — это тот человек, который всегда мечтал быть министром иностранных дел. Даже в МИДе считалось, что он проходит самоподготовку, он специально готовит себя для того, чтобы занять эту должность. Это креатура Михаила Мясниковича. Андрей Савиных, я помню нашу беседу в 2019 году перед его избранием депутатом Палаты представителей, сказал на мой вопрос: а есть ли контркандидаты? Он сказал: меня это не интересует, я уже избран. Кампания не началась, но он уже заявил, что он избран депутатом парламента, и он занял должность председателя комиссии по иностранным делам. Это тот человек, который прямым текстом говорил, что он русский, и он выступает за русско-мирскую политику в Беларуси. Поэтому здесь нет никаких сомнений, если мы проследим все его заявления, именно в том числе и по Крыму, кстати, это тот человек, который будет проповедовать политику Москвы. Следующий возможный кандидат — Юрий Амбразевич. Конечно, всех из них я знаю в большей или меньшей степени достаточно хорошо. Понятно, работает практически всю свою жизнь до перехода в демократические силы в системе Министерства иностранных дел. Юрий Амбразевич — человек, который открылся с новой страницы. Он тот, кто стучал туфлем в отделении ООН в Женеве во время заседания Совета по правам человека, когда выступала Светлана Тихановская, пытаясь прервать ее выступление. Тот человек, когда он занял должность заместителя министра иностранных дел, инициировал выход Беларуси из соглашений по защите прав человека, системы Организации Объединенных Наций. Таким образом, белорусы со следующего года лишаются права подавать жалобы в Совет по правам человека ООН. Тот человек, который отрицает вообще необходимость существования принципов прав человека и свобод гражданина. Абсолютно русско-мирский, прославянский, панславянский, правильно, наверное, будет сказать так, политик. Но достаточно амбициозный, поэтому исключать такой вариант не стоит. Возможным кандидатом на эту должность также называют Валентина Рыбакова. Валентин Рыбаков работал помощником Лукашенко по внешней политике. Он, кстати, женат на Наталье Питкевич, известный человек в системе власти Беларуси, бывший заместитель главы администрации Лукашенко, личный помощник Лукашенко. Сейчас Валентин Рыбаков — постоянный представитель Беларуси при ООН. Мы прекрасно знаем, какую политику Россия проводит в Организации Объединенных Наций. Абсолютно аналогичный подход реализует Валентин Рыбаков в Нью-Йорке в интересах диктатора Лукашенко. Последняя новость, которая появилась в последнее время, это, и вы удивитесь, Виктор Лукашенко. Виктор Лукашенко, давайте не будем забывать, тоже в какой-то степени кадровый дипломат, если можно назвать его, конечно же, дипломатом. Тот человек, который начал свою работу именно с системы Министерства иностранных дел, в управлении Европы, владеющий немецким языком, и, понятно, был помощником Лукашенко по вопросу национальной безопасности, сейчас председатель Национального олимпийского комитета. Возможен ли такой сценарий?
сценарий, но если Лукашенко не доверяет никому и хочет укрепить свое окружение, зацементировав его, ну, возможен и такой ход развития событий. Говорят про Игоря Назарука, одного из заместителей министров иностранных дел сегодняшнего, но я бы не рассматривал этот вариант как приоритетный. И еще одна неожиданная информация, которая прилетела из Минска. Возможный кандидат на должность министра иностранных дел Максим Владимирович Рыженков. Первый заместитель главы администрации Лукашенко. Кадровый дипломат. Амбициозный человек. Человек, мечтающий о карьере. Тот, кто был в постоянном системном конфликте с министром иностранных дел Макеем, который критиковал его на уровне Лукашенко и который всегда хотел занять его должность. Этот человек связан с Лукашенко через своего отца. Когда-то на заре правления Лукашенко Владимир Рыженков являлся министром спорта Беларуси. Но чтобы понимать, каким образом Лукашенко принимает кадровые решения, необходимо знать о следующем. Лукашенко просит, чтобы у него на столе находились папки с несколькими кандидатами на занятие той или иной важной должности в системе государственного управления. Поэтому можем предположить, что на его столе может оказаться, ну, как минимум 3 папки, в которых будут те фамилии, о которых я вам назвал. Но это не означает, что Лукашенко не может сделать ход конем. И на арене может появиться совсем неожиданная кандидатура, связанная или не связанная с системой Министерства иностранных дел. Я думаю, мы с вами об этом скоро узнаем. Но главное, чтобы мы понимали, внешней политики в Беларуси уже нет. Нет с 2020 года. Сегодня МИД не представляет из себя органа, который способный создавать, предлагать, обеспечивать реализацию интересов страны за пределами Беларуси. Сегодня мы должны понимать, что он стал винтиком системы. Роль Министерства иностранных дел в системе государственного управления сведена к нулю. И все, что связано в внешней политике, сегодня зависит от внутренней ситуации в Беларуси. А внутренняя ситуация не изменится до тех пор, пока у власти будет диктатор Лукашенко. Ведь репрессия, подавление, нарушение прав и свобод гражданина, убийство, насилие, поддержка войны против Украины, миграционной войны против Европейского Союза — это являются стратегическими приоритетами диктатора Лукашенко. Поэтому, к сожалению, западные политики совершают ошибку за ошибкой, думая, что с Лукашенко можно договориться. Это делали они каждые 5 лет. И сейчас, приглашая на уровне ОБСЕ Макея в Польшу, они жили в этой иллюзии, в этом тумане, который смог создать на определенном этапе и сам Макей в умах европейцев. К сожалению, западные политики, складывается впечатление, так ничего и не поняли за 28 лет правления Лукашенко. Но наша задача тем более объяснять и разъяснять им еще и еще раз ошибочность этого подхода. Так что кто бы ни стал министром иностранных дел Беларуси, он не будет проводить политику в интересах Республики Беларусь. Есть риски, что назначение нового министра иностранных дел откроет двери для него в определенных столицах, которые захотят прокоммуницировать, захотят услышать его мнение. Но это опять же будет ошибочный подход с точки зрения того, что ничего нового они не услышат. А тем более обязательства, кто бы ни был министр иностранных дел Беларуси, в отношении западных партнеров никогда не будут соблюдаться.